проекту на вашем рынке уже три года. Мы раз в квартал собираемся, обсуждаем с вами тренды. Сегодня мы будем говорить об итогах 2013 года. Для тех, кто в первый раз, я уточню некоторые моменты, которые связаны с нашим исследованием. В рамках медиа мы анализируем банки, медиамодели банков первой и второй группы по классификации нас банков. И на медиа-дочках э, э, в рамках этого отчета мы показываем данные по более наиболее медиаактивным банкам. Э, и вы сейчас эти результаты э, увидите. Э, мы э, классифицируем банки... Э, э, на две категории. Мы определяем медиа-гигантов, то есть банки, которые показали максимальный количественный результат. И мы определяем медиа-эстетов, банки, которые показали максимальное качество резонанса в рамках исследуемых опций. Давайте мы начнем ну, как бы с базовых трендов. Напоминаю, что медиаполе банковского сегмента мы анализируем в разрезе пяти больших тематических и репутационных блоков. Это блок услуги, блок бизнес, блок внешней коммуникации, блок продажи маркетинг и блок внутренней коммуникации. На этом слайде представлено распределение упоминание всех исследуемых банков в 2013 год в сравнении с 2012. И обращаем ваше внимание, что два из исследуемых блока показали позитивный тренд. Это блок бизнес и это блок продажи. А три а, блока показали негативный тренд. То есть в 2013 году упоминаний по этим блокам а, банки дали меньше, чем в 2012. Это блок, собственно говоря, услуги, это блок внешней коммуникации и это блок внутренней коммуникации. А, я думаю, что в общем-то такое распределение упоминаний. А, оно достаточно закономерно, и оно, ну, в общем-то, отражает ситуацию, в которой банки работали в 2013 году. Э это был ну, тяжелый год с точки зрения экономических параметров, это год серьезного замедления экономического роста в стране, и поэтому неудивительно, что банки показывают отрицательный тренд по продвижению средств массовой информации, своих услуг и своих сервисов. А, давайте перейдем к следующему слайду. А, на, на этом слайде вы видите 15 самых медиактивных банков по итогам 2013 -го года. А, значит, в а, пятерку самых медиактивных банков входят Ощад, Приват, Райфазен, Альфа и Укрсоц. Олег, а, покажи слайд, там где эстеты и Да. А, в пятерку банков, которые показали а, максимальное качество резонанса, входит «Приватбанк», PUM, Ощагбанк, Надра и Банк Крещатик. Перед тем, как мы перейдем а, к, а, к перед тем, как вы увидите, а, каким образом банки заняли позиции во всех остальных блоках и продуктных позициях. А, Буквально несколько штрихов да, ну, по общим трендам, которые исследовательская компания Nox Fishes выделяет, когда говорит о медиамодели вашего рынка в 2013 году. Мы давно, ну, весь 2012 и весь 2013 год говорили вам о том, что те банки, которые рассчитывают получить качественный медийный и репутационный результат могут стремиться к тому, чтобы коммуницировать с банками не только на те темы, которые интересны банку, а, ну, безусловно, это в первую очередь продукт и его продвижение. А для того, чтобы быть интересным журналистом, банкам, конечно, нужно быть готовыми говорить с журналистами на те темы, которые интересны журналистам. Безусловно, эти темы сконцентрированы в блоке бизнес, в блоке внешней коммуникации. Бизнес это все, что касается глобальной стратегии вашего финансового института, внешние коммуникации, это все, что касается экспертизы банка, о макроэкономической ситуации в стране, ситуации на валютном рынке и других экспертных оценок. И э, я хочу напомнить, что когда мы смотрели первый слайд, то мы видели, что блок внешней коммуникации, а это именно тот блок, э, куда мы относим э, ваше присутствие в медиа в разрезе экспертных оценок ситуации э, э, макроэкономики, ситуации на валютном рынке. Этот блок показал отрицательную динамику. А, но при этом на вашем рынке существуют банки, которые а, держат планку и а, осуществляют очень качественную коммуникацию с журналистами на те темы, которые их интересуют. А, к категории этих банков, безусловно, традиционно относятся а, Раказен Банковальф, Лице а, Блинчука. К, к, к этой группе относятся Банк Крещатель, Лице Блинчука. А к этой группе до года Тимонкина относился Укрсусбанк, и мы хотим сказать, что, наверное, наиболее качественно наиболее профессионально а, эту коммуникационную опцию отрабатывает Альфа-Банк, потому что у него есть спикеры, которые всегда а, а, дают очень интересные и корректные комментарии на эти темы. Это Шпек и это Алексей Блинов. А, следующий тренд, который характеризует э, э, медиамодели банков э, в 2013 году, он касается того, что был огромный массив текстов, э, который связан с корпоративными конфликтами. Ну, наверное, это не совсем правильный тезис, это конфликты банков и конфликты заемщиков. Наиболее крупные конфликты, как скажите, меня слышно там в конце. Наиболее крупные конфликты, которые присутствовали в медиаполе, это конфликт между банком ОТП и Евротеком, это конфликт между банком Укрсиба и АИСом, и самый резонансный конфликт с точки зрения освещения его медиа, это конфликт между Альфа-банком и заводом строительных материалов здесь на стороне заемщика выступало правительство в лице антирейдерского правительственного комитета а что мы фиксируем как исследователи мы говорим, что безусловно тема корпоративных конфликтов она не нова, она была в ваших медиамоделях в 2012 году но если мы смотрим как э, СМИ участвуют в описании этих конфликтов в 2013 году по сравнению с 2012, мы должны сказать, что э, как-то очень постепенно, очень деликатно средства массовой информации, они начинают занимать более взвешенную позицию, более нейтральную, и от таких но откровенных симпатий по отношению к обиженным заемщикам, они аккуратно движутся в сторону симпатий, Банком, которые выдали кредит и совершенно на законных основаниях рассчитывают вернуть его обратно. Ну, с нашей точки зрения это позитивный тренд, который с одной стороны свидетельствует о качественной вашей работе, а с другой стороны свидетельствует об определенных эм, ну, социальных процессах, которые происходят в нашем обществе, что тоже есть. А следующий тренд, который мы фиксируем и которые характеризуют медиаполе банка в 2013 году, это то, что, безусловно, вот что интересовало средства массовой информации, когда речь шла о продуктах, это ваши взаимоотношения с вашими крупными корпоративными клиентами. И здесь мы группа банков, которая держит планку. Она мы тоже традиционно. Это два государственных банка, Ощатый, Красим. Это Сбербанк. А, и в этом году в группе банков, которые много и активно писали о корпоративном кредитовании, присоединился банк ПУМ. Банк -пум. Вот. А. Следующий тренд, на котором мы, ну, наверное, хотели бы сделать акцент, это то, о чем было интересно журналистам у вас спрашивать и какую информацию журналистам было интересно у вас получать. И, очевидно, они ее получали. Это, безусловно, создание новых банковских групп. В 2013 году у нас таких групп было создано две. Это финансовая группа на базе ОТП и это финансовая группа на базе PUMBA. Это были очень резонабельные процессы медийные. И, ну, в общем-то, банки, которые проходили эту процедуру, они отработали ее ну, качественно и корректно. Следующий а, тренд, который интересовал прессу и, которую все вы, а, и тема, которую все вы отрабатывали, это безусловно а, реструктуризация рынка, вход новых игроков, выход старых игроков, слияние и поглощение. Эта тема всегда находится в центре вашего внимания. Не всегда ну, банки в силу разных причин удовлетворяют информационный запрос медийщиков, но это то, что э, журналистам безусловно интересно. И э, э, последний штрих, последний такой очень яркий. Специфический масок, характеризующий медиаполе вашего сегмента в прошлом году, это, безусловно, громкие кадровые ротации. Первая ротация, безусловно, по масштабам резонанса, это увольнение Тимонкина и переход его на работу в БТ. С нашей точки зрения, именно эта опция, она была разработана пиарщиками профессионально, вот. А, что касается ну, дальнейших кадровых перетрубаций, связанных с деятельностью Тимонкина в Бетеке и с кадровыми ротациями в самом бизнес банке, ну, там есть вопросы, ну, как бы пиар это вообще не самая сильная сторона а, этой финансово-промышленной группы. А, и безусловно, ну, следующая очень яркая ротация, которая была в центре внимания прессы, это новый председатель правления банка ВТБ. А, с нашей точки зрения тоже все было сделано корректно пиарщиками и в сфере традиционных СМИ, в том числе и была дискуссия в блогосфере. А, ну, в общем-то, все тоже прошло корректно, и это есть ну, большой плюс. Если есть вопросы по общим трендам, я готова на них ответить, потому что дальше мы пройдемся по слайдам, просто посмотрим результаты, кто где какой банк распределился, и будем переходить к следующей презентации. Если нет, то тогда идем по слайдам. Значит, на этом слайде э, мы видим э, ну, банки, которые... Мы уже на нем останавливались, идем дальше. Значит, на этом слайде мы зафиксировали банки, которые по итогам 2013 года оказали а, самую большую динамику. То есть эти банки, они либо медиагиганты это те банки которые э, дали самую большую количественную динамику медиастеты, это те банки которые дали самую большую качественную динамику то есть мы видим что приватбанк он дал максимальный рост качества резонанса мы видим что альфа-банк он дал максимальный рост количества резонанса дальше дальше а это тоже интересный слайд. Мы проанализировали распределение публикаций между вашими продуктными группами. И ну, здесь есть тоже интересные вещи, которые отражают, в ну, общем-то, рыночную ситуацию. Мы видим, что... Э у нас есть только две продуктные опции, которые показали позитивный тренд по итогам 2013 года. Это ваша информация, которая связана с продвижением платежных карточек, и это ваша информация, которая связана э, с... А, извините, три. Платежные карточки, депозиты и каким-то чудом средний и малый бизнес. То есть вот средний и малый бизнес это для нас было неожиданностью. А, ну, давайте дальше. А, так, значит, это блок бизнеса. Блок-бизнес, значит, здесь сконцентрированы все ваши упоминания, которые касаются э, публикации, комментариев ваших спикеров, которые связаны со стратегией непосредственно вашего финансового института. Здесь лидер по количеству упоминаний у курсов, по качеству упоминаний пунктов. А, дальше. А, а, нет, нет, ну, да. а, обращаем ваше внимание, что а, с, а, вот самый активный СИО, который принимал очень активное участие в, в, в реализации медиамоделей именно в разрезе данного блока, это был председатель правления Банка и ну, Что неудивительно, так как банк переживал а, создание финансовой группы, и спикер много на эту тему говорил в публичном пространстве. Долж, дальше. Дальше. А, блок внутренней коммуникации. Сюда а, относятся все тексты, которые связаны с внутренней жизнью банка, в первую очередь в разрезе процессов, которые связаны с персоналом. И здесь у нас тоже лидерские показатели и по качеству, и по количеству упоминаний показывает банк Пум. Но здесь интересная картина. К сожалению, здесь пункт поздравить не с чем, потому что львиную долю упоминаний пумба именно в этом блоке а, дало а, назначение басманов в ВТБ, и все релизы, они, безусловно, сопровождались тем, что бывший СИО Пумба перешел на работу в Российский банк. Поехали дальше. Дальше. Внешняя коммуникация. Здесь у нас э, два лидера. По, по количеству упоминаний максимальное количество упоминаний дает вам, и по качеству упоминаний максимальное количество дает Райфайзен Ванкаваль. В рамках блока внешней коммуникации есть подтема, она называется социальные проекты. Обращаем ваше внимание, что банк Надра э, находится на лидерских позициях в разрезе вот этой опции второй год подряд. Он был лидером и в 2012, и в 2013 году. Э, я думаю, что все помнят, 2013 год э, это, ⁇ это начало работы банка Надра. Больным клубом «Динамо Киев» – это огромное количество публикаций, что и обусловило лидерские позиции банка в данной опции. Дальше. Так, а, это блок маркетинг, продвижение продуктов и услуг. Ну, как бы я думаю, что я не скажу ничего нового, если в который раз на наших встречах зафиксирую, что э, банк, который лидирует с огромным отрывом от всех других банков в разрезе продвижения услуг и в разрезе продвижения, собственно, э, продвижения услуг в средствах массовой информации, это приватбанк. Я хочу сказать, что в этом году разрыв между лидером, приватбанком, и всеми остальными группами, банками по направлению услуги он увеличился. Ну, то есть приват очень агрессивен в этом вопросе и не а, собирается добавлять тем. В рамках блока продвижения у нас есть тема акционные предложения. И здесь тоже обращаем ваше внимание, то есть, есть определенный тренд. Лидером является Украсибанк. Этот банк делает акцент, продвигая свои услуги в средствах массовой информации на всевозможных опционных предложениях. И эту позицию лидерства банк сохраняет второй год подряд, но мы поздравляем пиащиков. Это продукт, то есть... Минуту назад мы говорили о материалах, связанных с продвижением продукта, а это материалы, которые посвящены просто продуктам, и тут приват, ну, тоже лидер, тоже видит. Интернет-банкинг, лидер приват, платежные карты, лидер приват. Дальше корпоративный бизнес. Здесь э, есть лидер по, качеству, по количеству упоминаний ОЩА и по качеству упоминаний тоже ОЩА, что, в общем-то, закономерно. Я думаю, не нужно объяснять, по каким причинам данный банк показывает такую статистику. Инвестиционно-банковские услуги. Сбербанк России, количество упоминаний, банк Речат и качество упоминаний первая позиция, средний и малый бизнес, качество, количество упоминаний, лидер Прива, качество упоминаний, лидер банк-надра. Автокредитование просто делаю акцент на том то э, количество публикаций по этому банковскому продукту в этом году подошло к своему историческому минимуму. Мы наблюдаем за рынком пятый год меньше, чем в этом году публикаций по автокредитованию не было. И здесь банк идея, он демонстрирует максимальное количество упоминаний, и банк-пункт максимальное качество упоминаний. Ипотечное кредитование тоже данная услуга в этом году показала свой исторический минимум. Ну, все понимают в силу каких причин. Тем не менее, ну, государственный банк, который э, реализовывал ряд государственных программ, показывает лидерские позиции по статистике резонанса и по качеству резонанса. Потребительское кредитование. здесь очень неожиданный результат, мы а, поздравляем банка ТП, который а, показал первую позицию по а, этой опции в 2013 году, ну и качество резонанса у клевата. А, депозиты для физлиц НАДРА и НАДРА. я думаю можно пропустить этот слайд. Да, а, часть презентации, которая касалась контентного продвижения, она, ну, собственно говоря, осталась позади. А, следующие слайды, их немного, буквально пять, они связаны с рекламным продвижением банками своих услуг и своих сервисов. Хочу сказать, мы тоже занимаемся тем, что мониторим рекламу и тоже анализируем рекламное присутствие банков в информационном пространстве Украины. И в течение всего прошлого года мы говорили о том, что банки, которые работают с своими продуктами с помощью рекламных инструментов. Это не одно и то же, это не те же банки, которые работают со своими э, продуктами и услугами э, в разрезе контентных, э, контентных инструментов. Значит, э, ну и здесь слайд, собственно говоря, отражает этот тренд. Банк Киска Русь максимально активен в прессе, банк Российский стандарт на радио и банк Ренессанс Кредит на телевидении. <coughs> а, в разрезе продвижения депозитов лидерские позиции в прессе у российского стандарта, а на радио в Брук бизнес банка и на телевидении у Дальше. А, Кредиты Дальше. Кредиты Киска, прессе, Радио ВТБ и телевидение Ренессанс Кредит. О, собственно говоря, все.